В Аше открыли роддом после первого капитального ремонта более чем за 50 лет. В Аше после капитального ремонта открыли родильный стационар Ошской межобластной объединенной клинической больницы. Здание полностью обновили впервые с момента открытия в 1968 году. Модернизировали отделение матери и ребенка, операционный блок реанимации для взрослых и детей, лабораторию и диагностические службы. Также запустили централизованную кислородную станцию. Проект профинансирован из госбюджета. Создано современное и безопасное пространство для матерей, детей и медиков.